Итак, сегодня снова среда, а значит, мы продолжаем наши встречи, посвященные темам красоты, здоровья и естественного омоложения лица. По средам я говорю об этом на своем канале. Меня зовут Лизавета Царькова-Голофаст. Я тренер по гимнастике для лица, практикующий физиогномист, автор обучающего курса «Опасные мужчины», о котором вы можете узнать более подробно, я бы сказала, даже очень подробно, вот здесь или просто в видео немножечко ниже по ленте моих видео. Вот. А также я длительный срок преподавала лимфодренажные самомассажи лица. Есть у меня такое в опыте, я продолжаю их практиковать, и как-нибудь я обязательно вам что-нибудь покажу. Но сегодня такая тема, она связана скорее со здоровьем, причем со здоровьем всех, не только женщин. Поэтому вы сможете поделиться этим материалом со своими близкими. Но сначала я хочу рассказать немножечко предысторию, откуда взялась идея поделиться с вами темой точек на лице, о которых мы сейчас поговорим детальнее. Я работаю массажистом, то есть я хиромассажист, я делаю массажи, у меня есть образование соответствующее, не одно. Я делаю массажи расслабляющие и массаж, который уменьшает или полностью убирает боль из тела. На испанском языке это называется релаханте, релакс, да, массаж для расслабления, и десконтрактуранте, то есть массаж, снимающий контрактуру с мышц. Так вот, что я заметила, работая массажистом, что я заметила? Очень много людей ко мне, клиентов, приходят не с конкретно какой-то болью там в ногах, как велосипедисты или танцоры, или в спине, или там в левой руке, в левом плече, предплечье и левой части спины, как это, например, камареро, они же официанты, да, то есть когда он носит поднос, у него вот эта вот часть полностью перегружена. Или когда это камионеро, выражаясь простым языком, понятным, водитель грузовика, дальномера, да, у него очень сильно болят всегда колени и поясница. То есть это люди, у которых есть такие заболевания, связанные с их профессией. Но приходят те, у которых конкретно вот так, ничего не болит. Но они говорят, у меня очень много стресса, и я плохо сплю. Вот это тема нашей с вами встречи сегодня. Вот человек приходит и говорит, я всегда спрашиваю, как вы спите? И где-то 3/4 из моих клиентов, которые ложатся на мой массажный стол, жалуются на то, что либо они очень долго не могут заснуть, и некоторые пьют таблетки, некоторые нет, не могут долго заснуть, либо они в принципе плохо спят по разнообразным причинам, имя которым, одно имя на все, называется стресс. Стресс. И да, расслабляющий массаж очень здорово помогает снять этот стресс. Но есть дополнительные такие фишки, которые позволяют вам заснуть легче и лучше, если у вас не было, например, вот прямо перед сном сессии расслабляющего массажа. Вот. И вот об этом я хочу с вами поговорить. Сегодня мы с вами рассмотрим 4 пары точек на лице. Я делилась этим материалом в закрытых женских группах в своем закрытом клубе, но решила, что сегодня часть этого материала будет специально для вас. Вы можете поддержать мой канал в обязательном порядке, от сердца, да. У меня есть PayPal, на стене у меня в записях есть его адрес. Вы можете стать моим спонсором, кстати, чистосердечно. Для спонсоров у меня есть отдельные плюшки, но вы можете, да, вы меня очень поддержите, я вам буду благодарна за то, что я вот для вас совершенно бесплатно, и сейчас у меня на канале нет рекламы, все еще чуть-чуть, и она включится. Да, и вы можете просто наслаждаться, да, вот этим всем материалом, который я даю. Поехали. Первая пара точек. Это, смотрите, это точки по краям глаз. Ну, посмотрите, пожалуйста, вот схема. Видели? Давайте. Точки по краям глаз. Вот глазница, то есть глазница это кость. Да, вот глазница. Вот край глазницы. Имеется в виду точки по краям глаз, конкретно край глазницы. И вам нужно будет указательными пальчиками или средними, какими лучше, мне удобнее средними. Вам нужно будет нажать и закрыть глаза, они у вас сами, кстати, закроются. Подержать секунд 10-12 буквально. Что делают эти точки? Что дает это такое упражнение, этот подход? Он очень хорошо расслабляет круговую мышцу глаза. Понимаете? Круговую мышцу глаза, круговая мышца глаза это вот здесь, и он расслабляет височную часть, то есть височную зону.
Поэтому, когда у вас глаза расслабляются, позвольте им закрыться и засыпайте. Не думайте о том, как что происходит. Оставьте все нужные решения, нужные, ненужные, любые решения на завтра. Поставьте сюда пальцы, мягко нажмите, но не так, чтобы синяки остались, конечно же. Мягко нажмите и позвольте себе погрузиться в сон 10-12 секунд. Я не могу сказать, что это работает в 100%, но где-то в 90% работает отлично. Далее, следующая пара точек. Смотрим на схему. Вот крылья носа. Вот. Вы ставите пальцы чуть-чуть выше крыла носа и нажимаете. Вот так. Это понятно? Точно так же держите 8-10 секунд приблизительно. Держите. Можно делать небольшой массаж. Вот такой. Очень мягкий и очень небольшой. Не глубокий. Не давите. Не пытайтесь продавить пальцы до затылка. Хорошо? Это не нужно. Вот. Что делает, чем помогает работа с этой парой точек? Она улучшает обоняние. Если у вас насморк, если у вас какая-то аллергическая реакция на что-то в воздухе, и у вас заложен нос, то работа с этими точками восстанавливает дыхание. Точно так же, если вы не можете уснуть, потому что вы не дышите носом, ставите пальцы, как показано на схеме, и держите 8-10 секунд. В отношении носа вы можете поработать даже 2-3 подхода. И их не обязательно делать перед сном, эти точки. Вот эти точки вы можете делать в течение дня. Далее, пара номер 3. Это точки по углам губ. Опять-таки, они слегка выходят за уголочки губ. Вот здесь вот они находятся. Вот эти две точки. Смотрим на схему. Вот эти две точки. И вы их нажимаете мягко. Зубы при этом должны быть разомкнуты. Окей? Разомкнуты. Не сцеплены вот так, а разомкнуты. Разомкнули. Глаза закрыты, если вы планируете засыпать. Вы прижали 10-12 секунд и позвольте себе заснуть тоже. У меня работает иногда даже со второго подхода. То есть чаще всего одного подхода достаточно, но иногда нужно два. Можно и так. Еще, смотрите, работа с этими точками снимает напряжение со щечной мышцы и с мышцы смеха. Напомните мне, пожалуйста, через неделю снять для вас видео, опубликовать небольшую такую интересную, анекдотическую совершенно историю с мышцей смеха. Вот я вам ее расскажу. Это на тему фейсбилдинга, да, безусловно. На тему подтяжки щечной зоны, приведения ее в тонус. Но, тем не менее, напомните мне, чтобы я вам эту историю рассказала. История абсолютно правдивая, смешная, немного страшная. Вот, понятно, да, с этими точками разобрались. И последняя пара точек. Смотрите, выше контура губы, вот здесь вот, где-то чуть выше, в начале подносового желобка есть точка, вот она, посередине. На кости, да. И есть точка ниже, прямо под контуром губы, под краем, вот здесь вот. И вы нажимаете. Можете вот так. Можете двумя средними пальцами. Зубы разомкнуты. Рот слегка приоткрыт, и он расслаблен. Нижняя челюсть расслаблена. И вы держите точно так же 10-12 секунд. Эти две точки очень хорошо, опять-таки, расслабляют круговую мышцу рта и позволяют вывести токсины, накопленные в тканях лица за день. То есть эти две точки, скажем так, стимуляция этих точек носит очищающий характер. И, естественно, хорошо скажется на общем состоянии вашего лица. Запомнили? Хорошо. Давайте еще раз. Первая пара, вторая пара, третья пара и четвертая пара. Не поленитесь попрактиковать работу с этими точками. Действительно, попробуйте. Если у вас есть проблемы со сном, попробуйте и поработать таким образом, пока вы научитесь правильно нажимать, считать. И засыпая, если вы чувствуете, что глаза, вот я себе понажимала, я уже спать хочу, это, наверное, потому что время сиесты. Вот. Позвольте себе заснуть. То есть договоритесь с собой, что вы хотите спать, и вы позволяете себе заснуть. Не надо принимать решение, строить план на завтра. План на завтра надо было построить или раньше, или будете строить завтра утром, где-то в 7 утра. У меня, кстати, есть видео, которое оказалось гораздо менее популярным, чем я ожидала. Называется оно «Гормональное расписание». Посмотрите его. Там четко по часам дана работа наших гормонов, нашей гормональной системы. И вы поймете, в какое время
вам лучше проявлять активность, а в какое время лучше ее не проявлять. Знаете, как вот иногда лучше ничего не делать. Вот это касается вопросов работы нашего организма и нашего взаимодействия с внешним миром. Я понимаю, что надо там 5-летку за 3 года, но нет, это уже не модно. Бросайте вы эти дела. Хорошо? Итак, сегодня видео было вот таким коротким. Я надеюсь, что оно было для вас простым, понятным. Про щечную мышцу анекдот я расскажу обязательно в следующий раз. И также хочу проанонсировать, что мне бы хотелось поделиться с вами парой дыхательных техник. Было бы ли вам это интересно? Жду ваши ответы в комментариях. Если вы что-то хотите сказать мне лично и провзаимодействовать со мной, у меня есть, кроме видео, шотсы, трансляции, у меня есть записи. Записи – это мой Facebook на YouTube. Да, это моя стена на YouTube. Вы можете зайти в раздел записи или мое сообщество. Вот на сообщество нажимаете, и там на стене вы можете мне писать и оставлять сообщения. Я их в обязательном порядке читаю и всегда отвечаю на них. Итак, желаю вам хорошего, легкого засыпания и качественного сна в каждую вашу ночь. До новых встреч! Всех обняла!